Поэтому убери дубы и поставь их три щиты. А нет Один щит, хорошо, поставь их все равно впереди. Я вам объясняю. Я вам объясняю. Два года. Два года. Я отдал первую. Два года. Не знаю, как пересказить да, то, что, в что вы сейчас на сегодняшний день делаете. Я когда-то в, в своей жизни лан, лан, делал то, что сейчас делают люди козы, которые сейчас к, к, к вам придут. Я вам объясняю. Не делайте им возможности перескочить через себя. Через Поэтому уберите все препятствия, которые возможны для того, чтобы перейти на вашу сторону. Максимально, что может вас спасти, это вот эти четыре, которые вот один стоит, у вас один есть. вас вот нет. Один человек, который сегодня был здесь, один грамотный человек, не знаю кто, не знаю кто, он предложил. Там стоят лавочки. Вот послушайте меня, там стоят лавочки, которые на сегодняшний день вас спасут от того, чтобы... Э -э которые могут, которые могут позволить вам, э, ребятам, которые будут идти оттуда, они вам позволят не, не перейти они на ту сторону, стоп, это лавочки, то есть они точно так же на лавочке становятся. Стоп, стоп, и не лавочки обратной стороной, стоп. Так, да, мужчина, подождите, мужчина, послушайте, мужчина, послушайте. Мужчина, можете вы меня послушать, помолчите, помолчите. не плюйте, пожалуйста, Нет. мне в лесу это да, во -первых. не буду, во-вторых, мы не имеем не права не трогать не лавочки, не буду, хорошо. Но это, это единственный способ послушайте меня. Я не знаю, кто предложил. Если он здесь есть, пусть придет сюда. Это человек, который предложил взять там лавочки и поставить. Это единственный способ, который вам позволит